Ну что, друзья, вот и поставили наконец-то мы наше зеркальце. Пришло, напомню, оно нам из Бреста. Ой, ребята, предыстория такая. Не заметил нашу сарайку. Вот эту вот корову, блин, здоровую машину, блядь, не заметил. КамАЗ снес зеркало. Заказал, в общем, я, ребята, зеркало у пацанов с Бреста. Отдал 65 рублей. Это в районе примерно... Ну, 22-25 долларов, в зависимости от курса. В принципе, цена вообще, это вообще копейки, если честно, это полный, ну, копейки. Есть, конечно, потертости, но, скорее всего, весной будем отправлять нашу сарайку в покраску. Покрасим, хочу покрасить, ребята, капот, бампер, два крыла. И маляр сделает, я думаю, мне сделает эту накладку в черный цвет, потому что не попали, вы видите, ну как отличается даже издали. Вот вы видите, она просто синяя. Так, ребята, еще хочу с вами поговорить вот про эти зеркала. Заказывал уже меняю вторые, именно конкретно зеркала, и всегда беру как бы в хорошем состоянии, но всегда вот вылазит вот такая вот ерунда. Короче, облезают зеркала, уже вторые заказывал. Не знаю, хочу заказать, попробовать китайские. Не знаю, напишите, ребята, в комментариях. В комментариях, может, кто-нибудь реально заказывал зеркала. Может, китайские подойдут и будут, блин, дольше ходить, потому что заказываю год-два, и все, и они вот так вот все вот по кантику лезут. Но тут вот тоже вот такая небольшая, но я думаю, в принципе, за 65 рублей это вообще копейки для данной машины. Так что, в принципе, я, ребята, доволен. Буду ездить пока так, до весны. Там уже весной займемся покрасочкой. Так, ребята, дальше обещал с вами делиться полностью всем, что происходит с данной машинкой. В общем, начала скрипеть задняя подвеска. Скрипит задняя подвесочка. В общем, ребята, залезли в яму, получается, запшикали плавающие сайлентблоки, все вот там, один он находится, и все равно, конечно, он поскрипывает, но надо, конечно, в идеале его заменить, но, скорее всего, пока что не буду менять, буду ездить так, как на карете, в общем говоря. Но сейчас уже меньше скрипит. Сейчас микрофончик ближе зацеплю и покажу вам. Так, смотрите, трясу. Ну, видите, чувствуется чуть-чуть поскрип, сильнее чуть-чуть. Но уже, в принципе, не так чувствуются эти поскрипывания. Так что пока что буду ездить так, а потом уже весной. Витя, братан, жди меня на замену плавающих сайлентблоков. Там, в принципе, если, ребята, кто не знает, я уже выгнал с ямы, ребята. Там можете, в принципе, загуглить. Там не тяжело, они сразу вот здесь находятся на рычаге. Сразу же, ну, то есть сразу тут вот за защитой, за кожухом этим. И там можно, в принципе, в них пшикнуть, чтобы не так сильно скрипело, потому что скрипело сначала адски. Ну, сейчас тоже будет скрипеть, но сейчас уже более-менее. Так что, ребятки, кто не подписан, подпишитесь на канал, поставьте лайки, пишите ваши любые комментарии, постараюсь на все ответить. Так что всем хорошего дня, отличного настроения. С вами был Саня, канал Жизнь Сарайки. Всем пока.